«Бессмертный полк». Ежегодно эта акция объединяет всю Россию. Живые и павшие в едином строю проходят по центральным улицам городов. В Орехово-Зуево река памяти разлилась на улице Ленина. Сколько слез, сколько живых историй и эмоций. Участники шествия рассказали о своих родных, которые приближали этот день как могли. Здравствуйте, расскажите, кто ваши бессмертные герои? Здравствуйте, это наши, мои дедушка с бабушкой по маминой линии, дедушка с бабушкой по папиной линии, его прадедушки с бабушками. Вот. У меня, значит, Комаров Егор Иванович, он служил на фронте, получил несколько медалей. Одну из них был лишен, потому что надо было снимать детей, которые фашисты на колья насадили, и не смог, тяжело очень было. Остапенко Татьяна Трофимовна, это по стороне матери, бабушка моя, она в тылу была на Украине, в Полтаве. Остапенко Иван Семенович служил на железной дороге, тоже на Украине. Комарова Анна Дмитриевна, она служила у нас в тылу, заболела и умерла по окончанию фронта. Здравствуйте, расскажите, кто ваш бессмертный герой? Это мой папа Лакутин Евгений Сергеевич. Он 24-го года рождения, и с 42-го года по 47-й год был приказ Сталина укрепить советско-афганскую границу. И вот он служил 6 лет во время войны в Таджикистане, граница с Афганистаном, на реке Пяндж. Здравствуйте, расскажите, кто ваши бессмертные герои? У меня моя прабабушка Галя, она очень молодой пошла на фронт и была военной медсестрой. Впоследствии она участвовала в ленинградской блокаде, а потом уже пошла, как говорится, по миру, в украинской блокаде участвовала, освобождала эти фронты. Бабуля прожила долго, до 93 лет, и у нее очень много наград. Самое дорогое для нас было то, что она рассказывала про все эти трудности, которые им приходилось проходить во время войны, и то, что она осталась с нами надолго. А вы впервые участвуете в шествии? Нет, мы участвуем уже третий год и с гордостью несем, как говорится, наших родных и близких. Течет река бессмертного полка по улицам, проспектам, по стране. Шагают в ряд с портретами в руках потомки победителей в войне. На старых фото вечно молодые, свою оставив вахту в небесах. Шагают предки с нами, как живые. Течет река бессмертного полка. Течет река бессмертного полка. Течет река, и нет конца колоннам. Шагает в ряд и маршал, и солдат. Из фотографий лица, как с иконы, не закрывая глаз, на нас глядят. Шагают с нами смерть и смерть поправ, как в 41-м мир прикрыв собою. И наша жизнь не кончится пока. Течет река бессмертного полка. Течет река бессмертного полка.